Всех приветствую, и сегодня у нас будет обзор одной довольно редкой модификации, или можно сказать клона Saico Via Vineta комби, но под названием уже Saico Super Chica, ну и тоже комби. Все эти названия Saico Super Chica или Saico Extra Coffee это все одно и то же, сделанное на базе Via Vineta. Via Vineta Saico начали делать еще в начале 2000-х. Это была бюджетная линейка, это были как обычные просто кофеварки, также делали и их комби-варианты, то есть со встроенной молкой. И суть сегодняшнего видео в том, что на вторичном рынке очень часто попадаются много этих аппаратов, и люди, видя их, интересуются, а стоит ли их брать в принципе, потому что это все-таки Saico, сделано оно было еще в Италии. Хоть они и старые, но бытует мнение такое, что старые Saico это лучше, чем что-то новое, особенно китайское. Поэтому я в этом видео решил показать, что и как в этом аппарате сделано, чего стоит ожидать, почему стоит или нет от них отказываться. И начнем мы наш обзор с корпуса аппарата. Корпус сделан полностью из пластика, тут нету металла нигде абсолютно, ну кроме, понятно, бойлера. А так все решетка, все стенки, все бункера, все пластиковое. И одним из минусов этого аппарата является именно этот пластик. Он, во-первых, с годами становится очень хрупким. Ей уже больше 20 лет, этому аппарату, и пластик буквально можно проломить от небольшого прижимания. Вот как здесь видно сколы, трещинки. Поэтому на вторичке, если вы найдете этот аппарат, то он, вероятно, будет где-нибудь на больших пластиковых плоскостях с трещинками. И это нормально, на это можно внимание не обращать, беря такой аппарат. Также белый цвет у этих моделей бывает желтеет на солнце. Бак для воды, он тут полностью такой прозрачный, съемный, имеется крышечка, заливать удобно, он снимается. Главное при покупке смотреть на то, чтобы этот бак не был треснут. Еще бывают моменты, где протечки могут быть. Так это в моменте соединения бака с корпусом. Тут есть такая манжета, она бывает, что дубеет, и тогда оно попросту просачивается поверх. Это все меняется, я думаю, сюда подходят манжеты точно такие же, как на Поэмиях, или же Viva Gadget, Grand Gadget. А вот что хорошего в этом аппарате, так это молка. Тут используются конические жернова. В качестве регулировки тут используется вот такое вот колесо с отметками по степеням. Все довольно просто. Это шаговая регулировка. Шаги довольно большие и их не так много. То есть регулировочный диск, я там покажу, он проворачивается не на полный оборот. И из-за этого зазор между крупным помолом и мелким довольно небольшой. Но в принципе для эспрессо-варки этого хватает. Что хорошего тут в молке, так это то, что здесь идет прямой смол. Например, в альтернативе того времени Saico Magic комби, у которых здесь вместо прямого смола используется дозатор. То есть там определенный резервуар, в который намалывается помол. После этого только он открывается и высыпает его в рожок. Здесь же просто нажимается клавиша, и все, что смалывается в молке, все попадает прямо в корзину. Я думаю, что это намного лучше, чем тот дозатор, потому что это все выпадает в большей степени, не оставаясь там в дозаторе, и не застаивается в кофеводе. Тем более все это делается для стандартного рожка довольно удобно. Просто вставляется и нажимается. Теперь по поводу рожка. Рожок тут нестандартный в плане непривычный для Saico крема рожок с встроенным клапаном. Здесь используется простой рожок и с такой же корзиной. Стандарт у них точно такой же, просто обычный бесклапанный рожок. У рожка тут полностью латунная чаша, хоть она и тонкая, но она латунная. Такие рожки любят очень энтузиасты, которые переделывают эти аппараты под OPV клапан. И в принципе они этим и ценны, эти рожки. По поводу самой группы. Она тут типичная для Saico, но в этих направляйках есть специальные пластиковые накладки, по которым ездит рожок своими ушками. И вся проблема в том, что с годами эти накладки деформируются и попросту выламываются отсюда. Но найти их просто нереально. То есть их нету в продаже, а если даже что-то найти или попытаться сюда вклеить выпавшие накладки,
Это очень проблематично, так как нижняя часть бойлера, она же и байонет, и низ бойлера. Это одна конструкция, из-за чего все это имеет ограниченный доступ к этим местам. То есть не так просто сюда вклеить эти вот накладочки. Управление тут самое простое, которое можно только представить. Включение, пролив и пар. И два индикатора. Индикатор включения и индикатор готовности. Что еще необычного, так это то, что реализация этих клавиш у этих аппаратов может быть разная. То есть несколько аппаратов разного года выпуска и версии этих Via Veneta, хоть комби, хоть не комби, могут иметь разные вот такие вот кнопки. В большинстве случаев вы можете найти обычные такие клавиши зеленого цвета. Ну, тут стоят другие. Единственная проблема, что те клавиши, наверное, проще будет найти, если что-то случится. А вот в эти клавиши найти будет сложновато. Итак, вот она в разобранном состоянии. Я пока крышку наклоню так, чтобы показать часть кофеварки, а потом часть кофемолки. И первое, что видим, например, помпу. Помпа здесь еще 2002 года, то есть аппарат может быть либо того же года, либо немножечко позже, но суть в том, что эти аппараты, им уже 20 лет, их выпускали в начале нулевых. Помпа тут имеет полностью металлический шток, это не те дешевые вариации улек, также имеет латунное основание, тут хорошее крепление, фитинг винтовой и толстая большая трубка тефлоновая, которая идет на бойлер. У помпы есть собственный предохранитель от перегрева, то есть термопредохранитель, что тоже очень хорошо, несмотря на то, что это бюджетный аппарат. В этом плане Сайка поставила сюда хотя бы предохранитель. Бойлер здесь, как видим, алюминиевый, он небольшого объема. Такие бойлера используются и сейчас, они никак ничего не меняли, кроме вот этой вот площадки. Она может немножечко отличаться, но посадочные болты будут точно такие же. Трубка, которая у нас для пара, она же регулятор пара и вывод на пар. Здесь, как по мне, самая классная. Почему? Потому что снимается без всяких ограничителей. У Сайка есть некоторые вариации этих трубок, которые используют здесь завальцовку, и попросту вытянуть буксу не получится. То есть даже если у вас начинает она протекать из-за того, что здесь уплотнитель уже все, то вы ее попросту не вытянете без того, чтобы распиливать это все. А там еще и специальная скоба стопорная есть. Короче, проблем куча. Здесь же максимально простая букса. Используется два уплотнителя, что хорошо, и тупой кончик. Он самый лучший, как по мне, потому что те, что идут со острием, они от времени начинают деформироваться. Сам металл латунь, он же мягкий, поэтому постепенно закручивая его, он об отверстие начинает деформироваться, выедаться и попросту не держит. Потом начинает прокапывать этот вентиль пара, вернее с крана. И нужно его либо менять, либо затачивать. Здесь же он такой, который попросту прилегает в нужном месте и перекрывает вывод. Это самое лучшее. Пару слов по поводу вот этого клапана. Это не OPV клапан, это предохранительный клапан. Он для того, чтобы стравливать давление свыше 14 бар. В принципе, ульки, они в большинстве случаев, если новые или обслуженные, они дают не 15 бар, как заявлено в паспорте, а они дают больше. Они могут давать и 17, и 19 бар, иногда и 20. То есть я, когда мерял их манометром, то они давали гораздо больше давления, нежели заявлено в паспорте. Поэтому вот такие вот клапаны ставятся для того, чтобы, если даже есть какая-то закупорка, все забито, помпа начинает развивать давление в бойлере, и его надо как-то стравить, чтобы ничего нигде не лопнуло. Ни фитинг не повредился, ничего другого. Поэтому используется такой клапан. Некоторые энтузиасты предлагают на этом месте делать OPV, то есть укоротить пружину или подобрать пружину. Здесь все для этого очень хорошо сделано, в плане того, что это все винтовое, снимается, резьба имеет мелкий шаг, и оно хорошо регулируется. Но проблема в другом, в том, что бойлер, он мелкий, он и так не сильно догревает воду для того, чтобы сделать довольно горячий напиток, а если еще и стравливать воду на горячей стороне, то это будет очень серьезная потеря температуры, и кофе будет еще прохладнее, чем она готовит даже с полностью закрытым таким вот клапаном.
Поэтому, если кому-то хочется переделать этот аппарат на нормальный вариант готовки эспрессо, то есть под 9-10 бар, то лучше ставить где-нибудь на холодной стороне, либо на выходе с помпы, либо на входе в бойлер. Это самые лучшие моменты, куда можно поставить OPV клапан. На этот вариант он хоть и заманчивый для реализации, но вы явно будете терять в температуре напитка. Теперь посмотрим на кофемолку. Ну, как видим, вот наш регулировочный диск. Вращая его, здесь вращается диск, который попросту верхний жернов поднимает или опускает. Здесь тоже оно все реализовано на резьбовом соединении, хоть оно и пластиковое, но оно не люфтит, сам жернов не люфтит, то есть все довольно хорошо собрано. Также тут Сайка поставила небольшую плату для преобразования из переменки в постоянку, чтобы запитать двигатель молки. И сюда же добавили еще и предохранитель от короткого замыкания. Так что по внутрянке вопросов никаких нету, все собрано честно, все собрано качественно, хоть и просто, зато надежно. Но одна из проблем — это вот эти бойлера. Их ремонт, ну, у них нету ремонта, у них только замена верхней части бойлера. Вот этот впрессованный тен, он никак не меняется. Меняется только верхняя половинка. И в этом случае рентабельность ремонта просто нулевая. И аппараты, скорее всего, идут на продажу или там на запчасти. Теперь по поводу того, стоит ли вообще связываться с этими аппаратами. Как по мне, то в качестве кофеварки они уже свое отработали. Их купить можно, если они полностью в хорошем состоянии. Но проверить состояние бойлера довольно проблематично. Он может быть просто прогнившим. Это сразу не увидеть. А вот ради чего стоит брать, это только ради молки. Но это больше для энтузиастов, которые бы эту молку отсюда взяли и переставили в какой-нибудь самодельный корпус. В таком случае оно было бы оправдано. Молка тут действительно хорошая. Ну и даже после того, как вы возьмете, ее надо хорошенько обслужить, потому что в этом аппарате был полностью задубевший уплотнитель рожка, полностью задубевший и изношенный уплотнитель бойлера, оно все понемножечку текло, бойлер был забит накипью, настолько даже, что вывод на пар, он просто был закупорен довольно большим куском накипи внутрь, и даже если делать декальцинацию каким-нибудь раствором, оно настолько глубоко бы его не проникло оно бы в ту трубку вывода пара. Поэтому только механически снимать, выковыривать, расковыривать, а потом уже чистить средством. Думаю, все, что хотел сказать, я сказал. Если у вас остались какие-то вопросы, задавайте их в комментариях. На этом все. Всем пока, спасибо за просмотр и ставьте лайки, не забывайте.